солдаты и матросы, сержанты и старшины, мичманы и не мичманы, офицеры, адмиралы и маршалы, дорогие друзья, от имени и по поручению нашего политбюро разрешите поздравить вас с Днем Советской Армии и Военно-Морского Флота. Пожелать всему личному составу наших вооруженных сил счастья, крепкого здоровья, больших успехов в боевой и политической подготовке сисимасисти. С праздником, дорогие друзья!